Всем привет-привет! Рада, что вы снова со мной. У нас классный жаркий день. За окном прям вообще солнце-солнце. А я дома-дома и работаю. Я, конечно, этому несказанно рада. Но всех призываю идти гулять. Когда-нибудь, и это будет очень быстро, эти солнечные дни у нас закончатся. Вот, поэтому пока есть возможность, прям бегите на улицу, гуляйте и погуляйте за меня. Я, собственно, как всегда, анонсирую вам свое обучение. У меня есть обучение на картах Таро, у меня есть обучение восковым отливочкам. Сейчас у нас мощные, просто мощнейшие энергии суперлуния, полнолуния. Вот они продолжаются уже сутки как. Дни очень такие, знаете, турбулентные, поэтому будьте осторожны. Воском сейчас отлично диагностируются и убираются всякого рода магические воздействия, поскольку полнолуние — это действительно дни такой глобальной силы. Вот, так что если вас интересует вот этот аспект, да, я не скажу, что я большой фанат всяческой разной магической мишуры, да, но если вас интересует, есть ли на вас магия, и вы хотите что-то с этим делать, да, то сейчас как раз самое время ко мне обращаться. Все мои контакты под каждым из видео, поэтому пишите, не стесняйтесь, я со всеми рада поговорить. Также спешу напомнить вам, что под каждым из моих видео есть ссылочки на мой телеграм-канал. Там я каждые выходные стримлю и отвечаю на ваши вопросы онлайн, так что если вы еще не там, приходите. Мы с вами сегодня на замечательном Таро Ворон Смерти, вот таком вот темном, Таро глубокой проработки. Смотрим тему, которая называется «Его чувства. Как их взбодрить?». Да? То есть, собственно, смысл ясен. Я попробую назвать видео как-то коротенько. Не знаю, правда, как еще, но смысл понятен. Давайте смотреть, во-первых, кто к нам пришел, да, и какие отношения у вас сейчас. И это будет некой сигнификацией на тему, смотрим мы дальше или нет. Давайте так, кто пришел, да, и что между вами сейчас. Ну, смотрите, на самом деле сейчас по этим картам я могу сказать следующее, что, во-первых, к вам пришел человек, который любит держать дистанцию. Возможно, сейчас между вами пауза, да, какая-то, либо вы просто на расстоянии, то есть физически не можете быть вместе, там по каким-то причинам, да, допустим, уехал человек в командировку, вахтовым методом, к примеру, работает, или, в принципе, живет в другой стране. То есть между вами может быть все хорошо, но вы сейчас на расстоянии. Либо отношения есть, и вы не на физическом расстоянии, но на расстоянии ментальном. То есть человек держит вас на расстоянии вытянутой руки. Но при этом, вы знаете, продолжает считать, что отношения у вас достаточно прочные, что вы та самая женщина, которая, в общем-то, ему нужна, очень ресурсная женщина, женщина, которая его наполняет, женщина, которая может быть ему очень во многом полезной. Да, я не говорю слово удобная, но явно ресурсов от вас можно хапнуть. Просто гору большую, гору ресурсов. Да и отношения у вас именно такие. То есть даже если вы сейчас не общаетесь, поскольку пауза, он все равно считает, что вы единственная его женщина. То есть мы, конечно, дальше посмотрим. Может быть, там есть еще кто-то, там, так сказать, третий путается, но вас еще никто не переплюнул. И мысли, на самом деле, все здесь как бы о вас и о ваших отношениях. А почему ты на расстоянии любишь держать всех, кормить, возможно, завтраками? Почему вот это вот ощущение, что нужно быть где-то, так сказать, подальше от серьезных отношений? Потому что человек не хочет в них вязнуть. Здесь восьмерка мечей, который говорит о том, что вот в паутину, так сказать, в бездну отношений, в бездну чувств я идти не готов.
я не хочу, чтобы это меня ограничивало в чем-то. Что любые отношения, они ограничивают. Естественно, человек должен выстроить свою жизнь как-то, ну, уже соизмеряя его с партнером, что-то перестроить, уже, ну, как-то должен быть ориентирован на пару более чем на себя, да, и на свои хотелки. Конечно, придется ограничить, возможно, круг общения, какой-то образ жизни, там, например, человек там погулять любит, да, там где-то потусить, с пацанами пивка попить, а тут уже вроде как дома кто-то ждет, например, да, то есть, естественно, это все некое ограничение, так сказать, холеной вот этой свободы, да, хваленой. Никто не знает, правда, зачем она мужчинам, но все ее очень сильно хотят. Ну, на самом деле, женщинам она тоже, в общем, нужна, но просто у меня ощущение, что мы понимаем ее совершенно по-разному. На самом деле, в отношениях может быть абсолютно свободной и может быть абсолютно как-то понимать друг друга, что ли, и потребности друг друга. Но не суть, ладно. В общем, смысл в чем? Человек не хочет себя ничем ограничивать, и поэтому любые отношения для него что? На расстоянии, и даже если это не километраж, то это как какие-то, ну так, на расстоянии вытянутой руки, близко не подпускать. Но при этом, как бы, да, повторюсь, что отношения для него на самом деле носят с вами именно характер достаточно серьезный, ну, скажем так, стабильный, да, потому что при слове серьезный, наверное, человек здесь бы как бы в обморок упал, да, то есть вот он всячески ограждается от отношений по иерофанту, да, отношения по иерофанту это, соответственно, брачные отношения, отношения совместного проживания и так далее, то есть... Да, при слове отношения ему, наверное, сложно, но, во всяком случае, вы – это некая стабильность для него. Это совершенно четко, даже если сейчас какое-то время вы не общаетесь. Давайте смотреть дальше. Если узнали себя, смотрим. И давайте смотреть чувства человека к вам. Ну, смотрите, человек долгое время, и, возможно, и сейчас еще тоже есть какие-то отголоски, усиленно старается от этих чувств уходить. Я бы даже сказала по 8 жезлов убегать, да, эта карта для меня такая карта стремительности, да, то есть чувства-то здесь по солнышку, чувства-то здесь на самом деле, ну, скажем так, знаете как, чувство по солнцу – это счастье, да, то есть человек с вами абсолютно счастлив, и даже при знакомстве с вами произошла какая-то определенная переоценка ценностей у человека, то есть, возможно, он воспринимал отношения вообще, в принципе, ну, не воспринимал, когда познакомился с вами, возможно, немножко подзастрял, да, и он действительно ощущает, что вы вот то самое солнышко, да, о котором, собственно, ну, вот как можно охарактеризовать вас и чувство к вам, да, то есть солнышко, чувство классное, чувство радости, когда он с вами, чувство гордости, что он с вами и так далее и тому подобное. Но, то есть карта на самом деле здесь старшая аркана, она прям мощнейшая. Но дело в том, что человек вот как бы этого всего боится очень сильно. Он не хочет, опять-таки, себя ничем ограничивать. И поэтому очень долгое время человек бежал от этих чувств, при этом их, конечно, ощущая, потому что здесь король кубков, да. И сейчас, скорее всего, эти чувства все-таки принял. Принял ли ты их или не принял? Принял? Скажем так, он вот... Если ему скажешь, что, грубо говоря, да, у него есть любовь к вам, боюсь, что здесь начнутся какие-то, полезут какие-то комплексы мыслительные, какие-то бяки, страхи, и вот это вот все, и человек в конечном итоге скажет, я люблю только самого себя. Да, кстати, по солнышку здесь такой тоже нехилый эго-аспект может быть, да? Но человек принял, знаете, как вариант стабильной страсти к вам, да, то есть он не признается себе до конца, что это чувство, именно серьезное, хорошее чувство любви, но он принял, что он
хочет вас, что он, возможно, ревнует вас, что он счастлив находиться рядом с вами, зажигаться от вас, потому что вы солнышко, да, и эта история стабильная. То есть это не то, что как бы вот повстречались там 2 раза, да, ну и все, мне надоело и больше не хочется. Нет. И вот эту вот историю человек принял. Но тем не менее, смотрите, король кубков все равно нам говорит о чем? О том, что он, конечно, любит наслаждаться. Он очень любит этими чувствами наслаждаться и наслаждаться тем, как вы к нему относитесь, то есть вашими чувствами к нему. И наслаждаться своими чувствами к вам, но не тем, что он как бы вот для вас старается, а тем, что он, ему классно, когда вот он что-то делает, и вот он, я молодец, да, вот я красавчик. То есть он видит чувства через призму, опять-таки, себя любимого. И, собственно, отовсюду, да, вот из любви к себе он, собственно говоря, и действует. Не из любви к вам, из любви к себе. Но чувства здесь есть. Чувства здесь, безусловно, есть. Это он называет их как стабильная страсть. Угу. Так, хорошо. Если, давайте так посмотрим. Какой вы должны быть, чтобы вот эти чувства человека не покидали? Давайте вот так спросим. Противоречивый, такой, знаете, немножко взбалмошный, да, легкомысленный, возможно, и толком не должны давать ему понять, что вы вообще от него хотите. Хотите ли вы вообще его, хотите ли вы что-то от отношений, да, и вообще, как бы вот, оставлять его в полном недоумении. То есть ему в отношениях, чтобы он продолжал дальше вот это все чувствовать, должно быть что? Тяжело. Понимаете, вот битый не битого везет здесь. У него постоянно должен быть какой-то конфликт в душе, да, может быть, он действительно должен ревновать вас, может быть, действительно вы должны оставлять ему какое-то такое послевкусие того, что, ну, ты никогда не узнаешь, твоя я вообще или нет. То есть, куда я пошла, зачем я пошла, с кем я пошла. Эта информация, она как бы вообще для тебя лишней. Правильно я это понимаю? Да, он должен чувствовать все время какую-то вот... Короче, должен в тонусе быть, понимаете? Он должен быть все время в тонусе. И тогда он будет ощущать, что он падает в эти чувства все больше и больше. То есть он начнет думать о вас больше, правильно я понимаю? Да, то есть он начнет думать о вас больше, он начнет как-то, знаете, переживать, что ли, да, и, естественно, вот эти все думки, они как бы и чувства и будут притягивать. То есть вы должны быть всегда яркой, всегда сексуальной, да, но не то, что вы ему высказываете что-то, а наоборот, не давайте ему понять, да, что как бы вот он вам очень сильно нужен, он сильно важен, вы так ха-ха-хи-хи, да, то есть... я не знаю, с кем я завтра вечер проведу, там меня ребята позвали, мы там куда-то идем, куда-то там посидеть, возможно, по ночной Москве погулять, там, да, по ночному городу, вот, а ты встретиться хотела, слушай, ну давай в другой раз, вот какая-то такая схема, да, то есть не то, чтобы он, ну сейчас мы спросим, а конкретному человеку будет ревновать, но здесь вот такое ощущение, что вы должны быть как-то ускользающей, не высказывающий ему какое-то свое фи, не резкой, не какой-то такой, знаете, занудный, да, там, требующий какие-то свои там права качающий. Нет. Вы должны быть здесь легкой такой сказочной феей, у которой полно дел, которая абсолютно не сидит на месте, у которой широкий круг общения. Он должен это понимать, что не на нем таком вот красивом свет клином сошелся. Правильно я понимаю здесь, да? Совершенно верно. То есть вы должны вызывать у него эмоции для того, чтобы он на вас подвис. Понимаете? Чем больше у него будет эмоций, в том числе и вот таких вот сумбурно-негативных, да, тем больше он на вас будет подвисать.
А если он почувствует ревность непосредственно к какому-то человеку, тогда что будет? Ну, скажем так, это ему, конечно, мало понравится, да, он, естественно, начнет здесь всяческие права свои по императору качать, да, возможно, поговорить с вами, да, что из серии, что это там такое происходит, да, у меня там за спиной. Понятно, что будет расстроен, понятно, что будет переживать, понятно, что ему это как бы мало понравится все. Но вот на самом деле идея о том, что как-то так вот полегче с ним общаться, да, то есть как-то вот не то что ссориться, да, как-то вот давать человеку понять, что как бы вот, ну, ты есть, это классно, да, но ну, как бы не один ты на свете. То есть я не имею в виду ни один мужчина, а имею в виду, что вы не сидите, не ждете его, там не плачете, не страдаете. У вас своя полноценная жизнь, и вы этой жизнью благополучно живете. Да, то есть вам хорошо и так, вы там с кем-то переписываетесь, ведете какие-то беседы, получаете какие-то комплименты, и, собственно, вам от этого здорово, вы вот на этом и благополучно держитесь. Хорошо. Давайте спросим, а сможете вы вообще, нет, давайте, знаете, как спросим, а вы вообще именно так себя ведете, или как вы себя ведете с ним? Ну, на самом деле, вы знаете, в общем-то, да. В общем-то, да. То есть здесь отшельник-дурак. С одной стороны, еще и влюбленные, да, которые говорят о выборе. То есть, с одной стороны, вы, конечно, возможно, где-то там и домосед, да, и даете ему понять, что, как бы, да, вот он такой единственный. С другой стороны, по шуту дураку совершенно спокойно можете внезапно собраться и куда-нибудь усвистать, да, то есть по велению сердца, так сказать. Куда-нибудь с девчонками на концерт, там, не знаю, с ребятами, друзьями, там, куда-нибудь на дачу, на шашлыки. Но он понимает по девятке мечей, что ему не хотелось бы, что вам не хотелось бы его терять, да, что все-таки вы переживаете, что если вы там поссоритесь или как-то расстанетесь, то есть вот вы, судя по всему, что-то такое ему показываете, транслируете. Сможете ли вы транслировать ему правильную позицию, да, вот эту позицию такого определенного отстранения, так же, как и он, сможете ли вы? Вы знаете, да. Вы знаете, да, вы абсолютно сможете. Единственное, что вам нужно пересилить какой-то свой страх. Вот, скорее всего, страх как раз того, что человек психанет и уйдет, да, если ему не понравится ваше такое поведение, вы должны пересилить. То есть вы должны как-то с ним немножечко... Что у меня тут солнце светит, прямо как, я не знаю, вот так вот, наверное, вот так. Такое ощущение, что вы все-таки переживаете, да, вы все-таки переживаете, так сказать, платить человеку той же монетой, то есть отстраняться. Вот если вы этот страх переборете, то у вас абсолютно получится вот такое вот поведение, да, что как бы, ну, не только для тебя мама пирожочек-то лепила. Насколько правильно, как бы так вопрос-то задать мне, чтобы получить четкий ответ. Сейчас я подумаю. Если вы будете себя вести, тут, понимаете, тут надо очень четко балансировать, да, то есть, с одной стороны, и не давать ему понять, что он не нужен, но и не циклиться на нем, да, вот какой эффект вы получите, если вы будете именно балансировать правильно. Вы будете бессменной императрицей.
То есть я даже сейчас на этом, видимо, я и закончу свой расклад, потому что круче триплета просто невозможно было, так сказать, достать из колоды, да. Умеренность, страшный суд и императрица, да. Вы будете женщиной, его кармической женщиной на все века, да, во всех мирах, пространствах и измерениях. То есть, если вы сможете давать человеку тепло, уют, радость, любовь, но при этом еще и ускользать, да, как бы аккуратненько так, да, он ваш навеки, а вы, соответственно, его женщина его мечты. Ну что ж, вот такой у нас был сегодня расклад. Я надеюсь, он многим был полезен. Прошу прощения за странные какие-то блики. У меня здесь так светит солнце, падает из окна. Я даже не знаю, как сделать так, чтобы оно вот как-то по-другому. Ну, надеюсь, не очень вас это взбесило. Я знаю, что многие просто слушают, не смотрят карты. И это тоже, в принципе, нормально, потому что все колоды, конечно, знать невозможно. Ну что ж, если кому-то нужна помощь касаемо магии, да, в плане посмотреть, продиагностировать, снять всякие бяки, да, потому что никаких приворотов я, естественно, сама не делаю ни в коем случае, я только в сторону регресса это все увожу, да, то есть в сторону очищения. Так что, если кому-то нужна помощь, приходите, сейчас самые-самые вот классные дни под это дело. Не забывайте про стримы в выходные. Всем добра и мира. Пока-пока.